Это туман такой. Как стелется. 5 утра. На рассвете вот такой туманище. Давай вперед. Пошли купаться. Ну, иди сюда, раз не хочешь купаться. Пошли. Пошли дальше. Пошла купаться. Туманчик. Ух ты, она уже там. Интересно. Пошли, Элька, пойдем. Ты почему меня не слушаешь? А? Пошла куда не надо.
Пойдем, сходим. Ой, пока не скользко. Иди, посмотри, что там.